Друзья, не забывайте, пожалуйста, про вподобаечку. Про вподобаечку. Привет. Блогер? Нет. Да ладно, слухай. Картинка гарна, звук хороший, каждый блогер. Это я у себя берлогу устроил. Не, я разумею, что Гор... такая блогерская берлога. Не, за счет питания не могу. Ну, я сказал, что я не блогер, а ты можешь думать, как тебе угодно. Не, да. Я просто не знаю, что ты стыдаешься. Ну, то так я бываю. А не студент? Ну. Ну ладно, неважно. Вы... Хочешь думать, что я блогер, думаю, мне все равно. Честно, а я канал как называется. Тебя... Подпишусь. Блин, я же все говорю, что я не да блогер. Да ладно, говоришь, ну что ты? Вот и народ, мыши братья, давай, подпишусь. Как называется? Да нет у меня канала, чувак. Так вот. Ну серьезно, нету. Ну, нема, то нема. Хоть я не верю, ну ладно. А для чего для ты Украину включил? Ну, мне на самом деле все равно, откуда человек. Но когда берешь, включаешь Украину, попадается больше взрослых людей. То есть, понимаешь, о чем я говорю, да? Когда, допустим, Россию включаешь, там сплошное там, короче, молодняк, который бесится, от нечего mm -hmm. делать. А здесь. А здесь получается, что ну, быстрее можно найти собеседование. И про что, ты, а, вот, про что ты с украинцами спилкуешься? Ну, украинцы в основном про войну хотят разговаривать, но не всегда. Но не всегда. Если я... ты хочешь про войну поговорить, давай про войну. Если нет, я тебе что-нибудь спрошу. Ну, я То... бачу, ты так же подготовился, он газ висит, нормально, буржуечка. <laughs> Готов. Бункер. Но, видишь, это у меня дымоход. Ну я ж кажу, вже сидиш в бункері, правильно. Ти часом не з Москви? Ні, з Краснодар. Не, ну в принципі, теж треба бути готовим. Хто його знає, що там на 9 травня буде. Ну, на самом деле, крім шуток, якщо приспічити, і здесь можна прожити какое-то время. Ні, ну. Зомбіопокальне. Це, це, це тебе чудове, знаєш, як воно пру називається. Протирадаційне укриття. Тобто, так, да, якийсь ну, да. там час можна пересидіти, так. Да. Слушай, а вот в случае ядерной войны ты бы хотел ее пережить? Ну как, не то, что хотел, а ты бы как, что выбрал, пережить, либо э, под, Як погаснуть? Поводность? Как Бог не знаю. Слушай, а у меня вот такие вопросы. Ну, ты вот э, самое главное знаешь, вот этих всех пру, в сховищах это туалет. Ну, бо куда же ты будешь ходить? Ну, продукты життєдіяльності все равно будут с тобой выходить. Вот. В... В, в ведро. ведро? О, не, знаете, есть такие не я я продумал. Тут, знаешь, есть такие продаются дачные туалеты. Там, типа, там, ну, ну. А, белый туалет после. Ага. Ну, типа, да. Так а ты сам чи с родиною? Ну, сейчас сам. Ну, вообще. Ну, да, ховатись будешь с родиною. Скики у вас людей. Я с женой только все. Угу. Ну, Вдвоем. А, ты что наберешь? Ну она в другом городе живет. А, ну, ну в принципе возьму. Я, я нормально к ней отношусь. Я, я бы ее взял, no, я... если бы она рядом была. No. А ты э, что хотел спросить? Почему про тещу спросил? Ну так, интересно просто. Думаю, возьмешь, не возьмешь. Ну мне повезло с тещей, я тебе говорю. No. А тебе? Те пощастило. Прекрасно. Прекрасно. Честно. Ну, ну і то, що там, те, власне, мені. чекають якісь подарунки на 9 травня від України, чи ні? Ждуть чи не ждуть? Угу. Ну, я жду лично. <гум> а как а, а, остальные, я, я, я не. Не, ну ти молек, <гум> чекаєш, підготувався. Протигаз, буржуйка, відро. Це так, от молодець, да. Ага. <гум> <гум> а так я розумію, що так буде. Потужно буде. Ну, что будет, то будет. В России никогда хорошо не было. Всегда Слушай, Всегда какая-то херня. Всегда какая-то херня вокруг или впереди, и позади, понимаешь? Так что мы тут... И, привычные и тут к этому. я с тобою снова погоджуюсь, что на России никогда доброго не было. Вот в том-то и дело. Слушай, а скажи, том... а для чего было начинать эту войну? И так жили по-бедному, да? А теперь взагалі капец. Состояние первонятной войны проще удерживать государственную власть, поэтому почему именно в Украину? Потому что вы рядом оказались, я так понимаю. Не было бы, не было бы Украины, была бы какая-нибудь другая страна. Не, ну там поруч там что Казахстан, Шае, да? Да, Эстония. Латвия. Из таких. Прибалтика. Да. Молдавия... Нет, молдова у вас на спильного кордону. Как нету? Дима. А там через Украину, да? Да. Ну да. Ну я же говорю, если бы Украины не было, то тогда была и <свят> тогда бы и кордон был с Молдавией, правильно? Мы же с тобой рассматриваем тот случай, если бы Украины не было. Не, если не на Украину нападать, на кого-иного? Почему именно на Украину? Ну, на Китай могли бы напасть. Не, на Китай не, не, потянули бы, там бы сразу швах пришел. Да. Алиэкспресс отключает, все, капец. Зупинилась Россия. Скажешь тоже, блин, Китай. Китай. Еще скажи на США напасть. Китай, <laughs> да. Ну, НАТО ж, НАТО, база НАТО. База НАТО 4 километра до, до, России, слушай, капец. Конечно. А, Ахим лаборатории в Украине. Ни Хера себе там наделали. Вот-вот, этих биокомаров там боевых там... Да, да наробили, даже тех стерхов наробили, что вот цей бункерный летав, это же все, что у нас было. да Ну вот, это... Это дело. Беспредел там устроен. Да, слушай, а что думаешь про цей, про Победобесие? когда это уже люди как-то... Ну, это же скрепы, понимаешь? Я не скрепный. Но я знаю, что такое скрепы. Теперь, может быть, и ты знаешь, что такое скрепы. Это жах. Это какой-то массовый психоз просто. Ну да. Во. Это отличное слово. Я тоже так думаю. Знаешь, у меня когда-то один знакомый был из России, из Ленинграда, и тоже мы когда-то так споричались, он кричал, во, у вас на Украине, там, и так и вся, дедов не чтят, там, деду победу не дякуют. Я говорю, слушай, Валера, а когда ты последний раз был деда на могиле? Щоб не з палкою ходити на демонстрацію, знаєш, А поїхав, там градку пофарбував, да. Там сів, щось там, дедо згадав, помінув, поприбирав би там порядки навів. Ну, він так здивувався, каже треба ж з палкою йти, каже. Деда нести. Ну да, это ж, это ж никто не видит, а то, пожалуй, а то, ну, а то в едином порыве все пойдем ворать. Все ж, конечно, да. какие тебя вопросы интересуют по войне? И ты, у тебя тоже канал, ты про какой-то канал говоришь, да? Я про тебя пытал, думаю, хоть на себя сбоку подивлюсь. А, да, да не, ты пролетаешь в этом плане. Блин, а мимо, блин. Как, как фанера над Парижем. Вот так вот. вот. Может, у тебя какие-то до меня есть? Давай разберемся, что такое глупость. Я ну, не давай могу добиться я, я, недавно... Uh -huh. Я недавно просто послушал лекцию, и там четко объяснили, что такое глупость. А у людей понимания нету. Вот я хочу у тебя спросить, как ты считаешь, что такое глупость? Ну, мы что обговорили глупость, что, что это такое великое. Это скрепа на России, Не, ну смотри, вот говорят, бывают, ты как считаешь, бывают люди глупые, и бывают умные, да? Ну, я так думаю, что ты так думаешь. Ну, да? знаешь, нет, там бывает, просто дурни, бывает просто идиоты, знаешь, то есть ризно так. Можно сказать, ты прям вот глупый и разумный, знаешь, так. такого нема. Ну да, вот именно что нету, нету людей глупых и умных, есть поступки людей, которые поступают. Глупый человек может поступать иногда умно, правильно? Ну, как, в каком-то... Ну, это, знаешь, так, выпадково, знаешь, так вот получилось, и бабах, получилось что-то доброе, да. Ну да. Хоча, Не, так ну, що смотри, взяти наприк... у випадку цього вашого бункерного він думав, що робить по-розумному, коли нападав на Україну, а виявилася велика дурість получилась. Ну, естественно, да. Да. так. Тому... Ладно, тоді, добре, піду я пошукаю розумних, давай там. Вкривайся <ривай, в давай. бункері. Крипних іщи. Хорошо, давай. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності є як чисті сорти найкращих, бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі. Підберемося на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, який ви дивитесь на даний момент. підтримуємо наших воробников та да, смачної кави. Да, да. Anybody home? Anybody home? Что? Витаю вас. Витаю вас. И я вас. Я с Киева. Я с Киева. Вас. Я из Сибири. Ну, Сибирь там все. Ну, пш... Сибирь, пш... пшу Сибирь пшу. большая. Да, який. Омск. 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 Славное место. Славное место. Слушай, а в Киеве сколько народу живет? Так, по идее. Он больше Омска? Так. так. Если Омск, напоминаю, что он миллион двести, Був в Омске? Да. да. Но если в самом Омске миллион сто сорок. Ну я кажу, до миллиона, в до миллиона То в Киеве официально было 3-4 миллиона. миллиона. Да? Ну больше в Ну, Украины? Ну ясно дело. <с а <с если не секрет, в а, Омске а вы в каком районе живете? В Октябрьском. В Октябрьском? В Октябрьском? Ничего себе. Ничего себе. Да, там, хоть октябрьский, хоть какой там, куда не плюнь, все одно. Все дыра, да, там, все побитый, да, все да. дыра, блин, да, блин, да, блин. Да. Да одно и да. уже... Как там у вас Сейчас... Повітряна тревога, повітряна загроза баллистики. Сегодня Россия... что? Вот сейчас, вот сейчас. Да? Угу. Блин. Скоро перемирие, блядь. Да я кем в Да ну я что делаю, ну прогнать дуру-то надо. Каждая. А для чего напала Россия А? Для чего Россия напала на Украину? Потому что у власти находится человек, ну не человек. Знаешь это Немцова знаешь такого? Ну чего? с собой Ну, да? ну ясно дело. Это самое. Как он сказал? В четырнадцатом году еще сказал. Путин. Дальше продолжать? Не, не, не требуешь. Ну, я же я разумею. да. Разумею, разумею. да. Mm. Вот и все. Я я вот лично поддерживаю такую точку зрения, что только от него все зависело. Он только начал он так сказал. Я, реш... Я, принял решение, козлина. а, а вот так вот... Життя а, а вот, вот... А, а вот, вот... вот зараз там, и так далее, а, вот и... На, России. на России. Пенсии, пенсии встыгают, встыгают за цены? <laughs> пенсии бешеные. Если не секрет, у и вас стоит? какой размер пенсии? Ну, у меня вот 15. 150, 150 долларов, правда. Каких 150? Если он посмотреть по официальному курсу доллара, 81 рубль, вот считай, так что не 150. Ладно, 160. 160. 160. 160. 160. 160. Да. Только официальный доллар, сейчас он картошку из Китая везут, ты знаешь цена какая, под 70 рублей килограмм. Сколько а куда на, а на России? Я знаю, в Омске, Я знаю, то есть рост, здесь хороший дуже сорт. Ой, рост. а какая ермачка была. А Просто ермачка была добрая. Но... Вот. А это самое, а зашла за мясом он на базар и обалдела, блин, за часть вот без кости. 850 рублей. Ни хреново. Ни хреново. Ни хреново. Ни хреново. Посмотрела, за ситуацию, блин, за ситуацию, Да. За ситуацию, да? <laughs> Посмотрела и пошла. Ну, купила такой на кости по 720 рублей. Да? Так что все кусается. Но у вас-то понятно, у вас война. Но у нас-то, блядь, у нас свои коровы, как говорится, свое молоко, наверное, есть где-то. Ну, коровы, -коровы. Быть. коровы. Я так, что картошки... Ну, не Ну, картошки, да. Дефицит. Ну, она есть, она есть, но цена-то... У меня вот муж ходит за картошкой, я уже, я вот ему даю 200 рублей, говорю, ну, 3 килограмма картошки. Он принес 3 килограмма, говорит, да, она подорожала была 67 рублей, тут пошел 71, что ли, блин. А вы знаете, я вот когда несколько дней в том <говорит> был все разговоры, то я там рассказывали про картофель. Казали, что прям же там картошка цена свято. Что уже дорого. Я не верю. А вы уже ну, не можете подтверждать. Но я видела по ютубу, показывали где-то 130 рублей уже. Я уж не знаю, что там за золотая картошка. Да на 70 рублей тоже, конечно, не фонтан. Это, как говорится, второй хлеб. Но скоро и его будем по штучным покупать. По штучным картошкам. да. Картошка, да. Но жареху уже не сделаешь. Вот, слушай, вот можешь мне объяснить, что да. такое суржик? Да. Суржик. Суржик. Да. Вот я слышу, я так понимаю, что это помесь русского и украинского, само или так, нет? Само да, Так. Половина на русском, половина на украинском, не да? Не да, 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 Ну, в принципе, понять можно, да? Нет, да и украинская двоска, будет богато. Россия запозичила в нас Вот, схожесть уже богато. Да и в Омске, знаешь, богато украинцев, жило, <плату> Ну, ну в, у меня знакомых нету таких, которые говорят ну, на украинском. Вот. У меня даже нет знакомых, которые хотя бы за Украину. Понимаешь, как тяжело? Жалко. А вот они что вот не а разумные, то есть заемники, что заместо того, чтобы защищать, до на пенсии, управляют на ракеты и, и стреляют в украину. украину. Там, там нацисты, ты чё? Там да -да. нацисты. Да -да. Вот. Да -да. Я говорю, ну как вот в одночасье в тринадцатом году я смотрела там ну я смотрела это украина мои таланты вот это самое но ну, нормальные люди также на украинском на русском на армянском на английском на всех языках поют там разговаривают все и, и показывали донецк кстати тринадцатый год вот и это и бац и в одночасье вся нация стала нацистами Идрит, мадрид это как так кто вас покусал да -да. Mm. И люди вот не могут этого понять, что как, ну не может в одной части все люди вот стать такими вот, ой, я, идиотизм, короче. Нацисты. Да-да, на Волоке Та, жаль, как Ну, а у вас тут так вот по домам не сильно попадает? Да, сильно попадает. Да, сильно попадает. Сильно mm -hmm. попадает. Ну, там, там у вас, наверное, сходки этих натовцы. Иностранных как... Да. да, да, у да. иностранных да. этих военных. НАТО, НАТО, НАТО. На натовцы дуже любят, на детячих площадках. А, да. в ну, да. в, ресторанах, да. В да. да. ресторанах. И, и ничего не... Ты знаешь, стыдно, стыдно просто. Стыдно. Такие Такие я. Так ну. Мой вон, муж говорит, говорит, блин, тебя завербовали. Я говорю, ну, конечно, блин. А вин вас, а Потому... вин вас такие ватники? О -о, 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 о, о, Беда. Ты знаешь, у, у нас да. вот какая война. До мордобития доходила. По первости особенно. Я сподеваюсь, вы, Я сподеваюсь вы Ну, он сейчас меня не задирает. Потому что у меня летит все, что стоит на столе. Все летит в него. Дякую вам за начинает... Что Мало, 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 че и обидно. Понимаешь, что вообще мало. Я говорю, я со столькими поругалась, с друзьями. Один похвастался, ой, у меня дочь заканчивает радиоэлектронное какой-то там военный колледж где-то там под Рязанью. И я говорю, и что? И пойдет она на войну, ну и что будет там? Я говорю, ты, ты дурак, а ее убьют. Да что бы ее убили, я говорю, ну конечно, бог не ловит, блин. Вот ты знаешь, вот, идиотизм убивает. Родину они защищают. Я говорю, для меня, все, вот, все, завел. Для меня это Украина, это как красная тряпка. Вот я, я не могу, вот, когда начинает идиотизм говорить, я говорю, я вот, столько не проугалась. Сын говорит, мам, если бы ты работала, ты бы, блин, или в тюрьме сидела, или на штрафы работала. Все, Больше вариантов нету. Потому что вот серьезно. Ну вот слушаешь вот этот идиотизм. И дурно становится. Так вот, хоть сейчас рулетку зайдешь, поговоришь с людьми. Вот. С адекватными. С нормальными. И как-то лучше становится, хоть легче, думаешь, господи, но, но ты не одна такая и, пожалуйста за мой французский вот, что все-таки есть люди которые ну так же думают да, ну, да. потому что это невозможно -то. я говорю вот, вот сын у меня я говорю когда вот мобилизацию объявили он у меня 22 объявили он 23 он уже был в казахстане даже не сказал ни слова ни полслова говорит я не пойду на эту войну за что Вот единственный человек, с которым я могу поговорить. Может, ваши эки вас. Если нет, то дежурдали. Бегайте. Добренько, держитесь. Да. Добренько, Добренько. Себе. Спасибо. Дорогие панство. сколько времени проживает э, данный YouTube-канал, я не знаю. Боты нас, точнее, меня переследуют и выдаляются каналы моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!